тяжелым был путь. Покончили с вами. Поверьте. Предлагаем прекратить сопротивление. 20 миллионов советских людей потеряла Родина Мы дважды на этом пути. Я излагаю смысл истории. Трудно найти у нас семью, Терпели крах. в которую война не принесла бы горя, Если вам не жалко, то вызванного гибелью родных и близких. умирать? Давай. И вот, наконец, против десантов на мысе Анкара, в России, после блестящего встречи с Украиной, после тяжелых потерь целой России, Бессмертный подвиг воинов, принявших смерть во имя жизни, во имя свободы, независимости и чести нашей любимой Родины, во имя социализма, навсегда останется в памяти народной. Павшим вечная слава, вечная слава. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым. Это надо живым. Помните, через века, через года помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны.